Одна меня очень впечатлила, а одна про его уход. Одну историю я вчера услышал. Хари, пожалуйста, внимательно. Одну историю я вчера услышал в видеолекции, в которой Мединипати Прабху, один из старших вайшнавов Московской ятры, он рассказывал о своем личном общении с Аиндрой Прабху. У Аиндры Прабху есть божества Шишигор Нитай. И он говорит, однажды мы зашли к нему в комнату, и Аиндра Прабху вскочил и начал рассказывать о Господе Чайтанье. И он стал рядом с Господом Чайтаньей. Это очень удивительные божества, они такие высокие, большие, очень красивые. У них лотосные, огромные глаза. И все видят, да, Индру Прабху? Я сейчас объясню, почему я показываю на него. И Мединипати Прабху говорит, и когда он рассказывал взахлеб о Господе Чайтанье, в какой-то момент я начал видеть, что он меняется. То есть на глазах у меня он стал очень похож на Господа Чайтанью. Говорит, куда-то исчезла эта борода. Это было во время Чатурмаси. Он не всегда был бородатым. Во время Чатурмаси он брал обет не бриться, то есть, это правильное соблюдение Чатурмаси. Он говорит, он рассказывал, и с таким забвением это делал, что глаза его стали лотосными. Я увидел, что он не отличен от Господа Чайтаньи. Он говорит, я в таком шоке сидел, смотрел на него, и говорит, я вскрикнул. В какой-то момент я понял, что что-то невероятное происходит. Я вскрикнул, и в этот момент Аиндра Прабху, он остановился, говорит, и опустил глаза и покраснел. Он говорит, Аиндра Прабху, вы похожи на Господа Чайтанью. И он что-то пробормотал, но никак это не прокомментировал. Он быстренько увел тему в другую сторону, говорит, но когда я вышел, я понял, что это духовное тело, которое развивалось в нем с каждым годом, с каждой минутой воспевания киртана, оно просто уже разрывало грубое тело. Он практически не мог этого скрывать. Очень многие преданные рассказывают, что в какой-то момент во время киртана они могли видеть совсем другое лицо. Шрипада Индра Прабху Ки. Вторая история связана с его уходом. Мы знаем, что в 2010 году он ушел вследствие, как говорят преданные, вследствие пожара в его комнате. Каким-то образом дверь закрылась, и он не смог выйти оттуда. И он умер якобы от угарного газа. Но преданные, которые были там, и которые возили, то есть по законам индийским положено было отвезти его на экспертизу. Когда его привезли на экспертизу, всем известно, что людей, которые умирают от угарных газов, когда их вскрывают, из легких начинает идти дым. У Аиндры Прабху все было очень чистое. Никакого дыма не было. Вообще весь его организм был абсолютно здоровым. Это подтверждает то, что он ушел по своей воле. И ушел он, на самом деле, определенным образом. Пожар начался перед алтарем. Аиндра Прабху зашел за алтарь, лег в дандават и оставил тело. Великие вайшнавы имеют эту ситху. Они сами могут уходить по своему желанию, когда захотят. Такие полномочия дает им Кришна. То же самое произошло со Шрилой Прабхупадой. Однажды он в 1975 году должен был уйти. И преданные начали молиться ему, говорили, Шрила Прабхупада, пожалуйста, не уходите, сейчас мы не вытянем, мы не сможем без вас. Он уже к этому моменту месяц ничего не ел, практически ничего не пил, тело его отказывало, все думали, что это последние дни. Шрила Прабхупада услышал это и сказал, ладно, принесите мне немного еды. Он поел, еще 2 года проповедовал, несколько раз объехал вокруг земли. Это совершенство, которым обладают чистые преданные. К чему я это все рассказываю? Мы не должны воспринимать их с материальной точки зрения. Они очень нелогичны. Порой они проявляют какое-то безумство. С Аиндрой Прабху это было видно. В киртанах он мог ругаться, он мог стукнуть кого-то. Есть этот знаменитый киртан, я выложил его в группе, где он кричит «Chant Hare Krishna, or I kill you!» Что переводится «Повторяйте Харе Кришна, или я убью вас». И кого-то может это возмутить, но по факту, когда даже отец, он заботится о нас, он говорит «Не лезь в розетку, я прибью тебя!» А Индра Прабху проявлял то же самое настроение. Он призывал нас к чему-то очень важному. И он давал понять, что нет в этом мире ничего более важного.
чем Харинам Санкиртан. Сейчас мы споем киртан. И прославим Маиндру Прабху. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna,
Шримата Индра Прабhu ки! Шримата Индра Прабhu ки! Шримата Индра Прабhu ки! Шрила Прабхупада Патита Павана ки! Коти Вайшнава Вринда ки! Шри Харинам Санкиртан Яги ки! Дharma Shri Harinam Sankirtana Yagi ki! Jai Gaur Premanande! Все, у меня сдулся голос.